Дорогие товарищи, сегодня у нас 11 марта 2026 года. Прекраснейшая погода. Наконец-то мы дождались весны. Хочется, конечно, по набережной погулять, просто воздухом подышать. В мои уже 72 года, на 73-м, понимаете? Но мне приходится бороться за свое право не быть избитой. Понимаете, не быть избитой. Но это мое право. На физическую неприкосновенность никто еще не защитил. Ни полиция, ни судья, ни прокуратура. Никто. Поэтому мне приходится бороться дальше. Значит, что? Вот 1 сентября 2024 года я ходила в УВД, жаловалась на вот эту девицу Андрееву Анну, которая живет надо мной, хулиганка, пьяница. Ну, слов нет у меня даже ее характеризовать. Противно вообще о таких людях говорить. Вот сказать честно, откровенно, я никогда не общалась с такими людьми за всю свою долгую жизнь. Они для меня, ну, совсем другого уровня. Это даже не люди. Понимаете? Никогда. И я бы никогда вообще внимания на них не обратила. Ну, сидят, там пьют. Если бы они не жили надо мной, если бы они по ночам не давали спать, если бы днем их собака без конца не лаяла. Понимаете? Им этого мало. Они еще меня бьют, товарищи, бьют. И никто меня не защитил. Вот возвращалась я 1 сентября 2024 года, это День знаний, я педагог по образованию. И вот что я получила. Значит, я вот тут уже начала снимать, потому что вот эта троица, вот эта Анна Андреева, ее мамаша Ира Андреева и Игорь Маляров из соседнего подъезда сидели вот там вот за этой машиной стол, и они всю жизнь там сидят и пьют. Понимаете? И вот эта троица сидела и пила. И Ира Андреева, ее мамаша, увидела меня и крикнула: «Вон она!». Я, конечно, поняла, что сейчас что-то будет, что-то у них запланировано, и достала из сумки свой смартфон. Обошла двор, ну, тут вот прямая есть дорожка, а можно обойти. Я иногда обхожу, чтобы по лестнице не подниматься, иногда чувствуешь себя плохо, поэтому я обошла. Вот, а с другой стороны смотрю, как будет развиваться действие. И вот я снимаю. Сначала она лицом ко мне стояла, в такой боевой позе, руки в боки, лицом стояла. Увидела, что я ее начала снимать, она сразу же отвернулась. Отвернулась и ждет меня. Что она собирается предпринять, я, честно говоря, я думаю, может ругаться будет, может еще что. Когда я подошла к подъезду, я обратила внимание, что она замахивается. Видите, она замахивается рукой. Очень хорошо видно. Видите, она замахивается рукой. Я поняла, что она сейчас меня ударит. Понимаете? Но как мне подниматься задом наперед по лестнице? Ну, для меня это было проблематично. Поэтому я думаю, будь что будет, я думала, она меня вот этой рукой просто ударит. Но она меня пнула. Ты что, с ума сошла? Ты зачем меня пнула? Ты зачем меня пнула? Пьяница, пьяница. В общем, короче говоря, вон там он сидит троица, она пошла к ним. Ну, они пьяные, да и у них и трезвых ума нет, и давай ржать. Они до сих пор ржут. Но дело-то не в этом. Дело-то в том, что ни полиция, никто меня не защитил. Никто. Вот, значит, на первом этаже нашего дома находится детский сад. Сейчас я покажу вход в детский сад. Вот, значит, здесь наш
вход в наш подъезд, здесь в детский сад, и там тоже вход в детский сад. Над входом над входом в детский сад висит камера видеослежения, и, наверное, не одна. Я об этом знала, поэтому просила полицию изъять камеру, видео с камеры видеослежения. Но ничего этого сделано не было. Итак, вот это видео, которое показывает ее намеренность действий, умышленность. Показывает о том, что она меня пнула, хотя я не могла сзади, конечно, этот факт запечатлеть, потому что, ну, как я смогу, если она меня сзади пнула? Вот, но она не отказывается. Она не, я говорю, ты зачем меня пнула? Она ничего на это не говорит. Понимаете? Она специально подошла меня пнуть. Вот, все это есть. Но ничего в деле не оказалось. Итак, я вам расскажу и покажу, как проводят проверку товарищи в полиции. Дорогие товарищи, я не буду вам тут показывать все это дело. Вот оно, 2 раза у меня сфотографировано это дело. Вот видите, всего сколько тут листочков. Тут вообще ни о чем. Я сделаю ссылку вам. Я сделаю ссылку. После того, как она меня пнула, я буквально не слезала с телефона. Я без конца звонила. Хотела, чтобы полиция приехала, пока они сидят во дворе. Эти алкаши сидели во дворе до позднего вечера, до ночи. Но полиция не приехала. Полиция не приехала. И какое было изумление мое, что они пишут в своем рапорте, это полиция пишет в рапорте, что я им дверь не открыла. Ну, это безумие, просто безумие. Как у них вообще поворачивается вот это все, совесть писать такое, что Гукова не открыла дверь. Вы представляете, что они мне звонили по телефону, я не отвечала. У меня все звонки записываются, абсолютно все. Я храню звонки в своем архиве на дисках, поэтому я при желании все могу найти, все звонки, кому я сколько раз звонила, кто мне звонил, даже автозапись разговора, все это у меня есть. Ну хорошо, даже если, предположим, я им не открыла дверь, к примеру, 1 числа, ну хорошо, они должны были опросить этих алкашей, они сидели до самой ночи во дворе, но этих алкашей они тоже не опросили, потому что они не приезжали. И вот я пошла сама на следующий день в полицию. Я пошла на следующий день в полицию. Да, о том, что 1 сентября поступило сообщение в полицию, это есть. Это есть в материалах дела. Я звонила. Поэтому глупо предположить, что я им дверь не открыла. Но, тем не менее, Романенко верит им. Он им верит. Он такой наивный простачок. Он верит всему, что пишет полиция. Вот 2 числа я пришла в полицию, все зафиксировано тут. Но почему нету опроса за 2 число? Если полиция не опросила меня, пишет, что я им дверь не открыла. Вы представляете? За 1 число нету опроса, но почему за 2 сентября нет опроса? Нету нигде опроса за 2 сентября. Ни в материалах проверки полиции, ни в деле, ни в судебном деле. Понимаете? Нету. Это что такое вообще? Потерпевший не опрошен. Мое заявление тоже в полицию, которое я принесла 2 сентября, тоже нету. Нигде его нету. Вот я сейчас вам его хочу показать. Но это просто ужас. Это просто ужас, что творится. Вот. 2 сентября, 8203. КУСП. Тоже ничего этого нету. Нигде в материалах. Так, дорогие товарищи, я вам показала, что опроса меня не было. Не было опросов вот этой троицы пьяной. Но вдруг появился опрос какой-то Свиридовой. Сейчас я вам покажу. Это в деле полиции. Сейчас я вам покажу, кто такая Свиридова, мы знать не знаем. Вот, пожалуйста, объяснение Свиридова за 1 сентября 2024 года, П0109.
Вы видели, никого не было во дворе. Никого. И вот появилась Свиридова, которая ничего не видела, ничего не знает, а самое главное, она проживает в квартире 30. В квартире 30 никогда никакой Свиридовой не проживала. Я много лет здесь за старшую в доме, я знаю всех, во всяком случае, в нашем подъезде точно знаю, кому принадлежат эти квартиры и кто в них проживает. И у меня списки есть. Я обходила весь дом. Так, товарищи, значит, в 30-й квартире. Я знаю, что в 30-й квартире никакая Свиридова не проживает и никогда не проживала. В 30-й квартире проживала Цимбал Алевтина Николаевна, пенсионерка, я ее хорошо помню. Царство небесное, очень приятная женщина, но она редко выходила куда-то. Я говорю, если бы я, как старшая по дому, не обходила квартиры, то я бы вообще, наверное, ее и не знала. Но так как это моя обязанность была, ну, мы проводили собрания и в очно-заочной форме, и голосование, и мне приходилось обходить. Поэтому я ее прекрасно помню. Вот, пожалуйста, 30-я квартира, Цимбал Алевтина Николаевна. Умерла. Она умерла, царствие небесное, прекрасная была женщина. Я вижу, что она очень интеллигентная была женщина. И судя по ее внукам тоже, видно, что она и воспитала и внуков, и детей, видимо, тоже такими же. Это данные на 19 января 24 года. Она раньше умерла, точно не могу сказать в каком году, но я точно знаю, что после нее квартира по наследству досталась ее внуку. У нее два внука, они живут в этой квартире, Ярослав и Владислав. Ярослав и Владислав, они двойняшки, или близнецы, они похожи друг на друга. Но им точно 30 лет точно нет. Молодые совершенно парни, вот, Цимбал, Ярослав и Владислав. Я, естественно, сходила к ним, и они, конечно, подтвердили, что никакой у них Свиридовой отродясь никогда не жило. Не жила никогда никакая Свиридова. Понимаете? Вот Ярослав подтвердил. Никогда. У них там молодые девчонки, молодые парни. И никогда в жизни там никаким образом там не может даже и не только жить, даже ходить туда никакая пенсионерка. Вот такие дела. Значит, фиктивная, совершенно фиктивная свидетельница. Но я сказала этому Романенко, он понял, что я наверняка права, и он фамилию этой Свиридовой даже не указал в решении по КОАПу. А в решении по Уголовному кодексу, по УПК, он указал, свидетель Свиридова, свидетельствует о том, что ничего не произошло и так далее, ничего не было во дворе. Представляете? Это ужас. А в этом, значит, решении он не указал, но это дело не меняет. Свидетельница это подложная, и вот это опрос подлог. На что еще я обратила внимание в апелляционной жалобе, на что закрыл глаза такой опытный, казалось бы, судья Романенко, это просто позорище, он не мог справиться с таким чепуховым делом. Так, по Свиридовой я уже сказала, по Свиридовой, что тут еще? Значит, опросов нет, дальше... Ну, естественно, отсутствует протокол видеозаписи, осмотра видеозаписи моей, потому что он просто исчез. Моя видеозапись просто исчезла. Хотя я передавала ее через прокуратуру, и 5 заявлений написала в прокуратуру, 2 заявления в УВД написала и по видеозаписи моей, чтобы диск этот обязательно исследовали, если бы они исследовали, то был бы протокол исследования диска, понимаете? Это обязательно. И запроса не было. Не было запроса об изъятии видео с видеокамеры слежения, которая на первом этаже на нашем доме прикреплена. Ну, в общем, ужас. Ну, это все ерунда. Понимаете, для судьи Романенко это все ерунда. Все доказательства это просто ерунда. А то, что никаких доказательств у полиции нет, это все прекрасно. Так, протокола нет, я уже сказала, осмотра моей видеозаписи. Запроса о предоставлении видеозаписи с камеры видеонаблюдения на первом этаже тоже нет. Так, далее.
медицинские документы и последние медицинские документы. Я вот тут была, честно говоря, в шоке. Когда я все это начала изучать, я посмотрела, что они содержат недостоверные сведения о характере травмы. Травма была не бытовая, как написано там, не бытовая, написано а должна быть криминальная написано, понимаете, потому что это большая разница. Криминальная травма – это травма, которая получена в результате противоправных действий. Вот это Андреевой. А бытовая – это как будто я сама копчиком, там, задним местом наскочила на нее, там, чем она меня пнула, или коленом, или этим ступней. Я не видела, чем она меня пнула. И вот я сама на нее наскочила, вы представляете? И копчик себе травмировала. Это идиотизм, это самый настоящий идиотизм. Естественно, я подала заявление в полицию об исправлении некорректных сведений. Но дело в том, что уже на основании этих некорректных сведений, значит, судебный эксперт сделал экспертизу. Но что самое интересное, вот хоть они и написали, что это бытовая травма, но везде написано диагноз ушиб копчика. Везде. И у Жеребилова, и у Вовнянки, и у всех, и у Симона. Везде написано диагноз ушиб копчика. И тут тоже в экспертизе, в описательной части написано ушиб копчика, а вывод сделан прямо противоположный, что нет ушиба копчика. Вы представляете? Естественно, я написала ходатайство по повторной экспертизе. После вот этого исправления медицинских документов я, естественно, прошу повторную экспертизу. Экспертиза экспертизой, но тот факт противоправных действий, который зафиксирован на двух видео, с места происшествия, он говорит о том, что было это противоправное нарушение. Было. Есть у меня там синяки, нет синяков, это уже другое совершенно дело. Указанные обстоятельства свидетельствуют о том, что при проведении проверки по моему заявлению сотрудниками полиции были допущены существенные нарушения, а судом первой инстанции не дана надлежащая оценка представленным доказательствам и доводам заявителя. Вот, товарищи дорогие, суд фактически воспроизвел доводы должностных лиц полиции, не проверив их достоверность и не устранив имеющиеся противоречия в материалах дела. И вот я в шоке. И вот эти материалы проверок, а я вам сделаю ссылки, и вы сами похохочете, какие проверки делает полиция. Ведь и при таких обстоятельствах судья Романенко пишет: обоснованная, всесторонняя, полная проверка, объективная проверка. Ну, вообще-то, товарищ Романенко, у вас вообще какое образование? У меня нет юридического образования. Но, извините, у меня другое есть образование. И не хуже вашего, но только другое. Понимаете? И я соображу, и у меня логическое мышление развито, и критическое мышление развито. И я могу сделать выводы. Это полное, всестороннее и объективная ли это проверка, понимаете? Это позорище. То, чем вы занимаетесь, это просто позорище. Конечно, я подала апелляцию и буду ждать решения апелляционного суда. Все, сегодня у меня все. Это позор. И об этих неквалифицированных судьях должны знать все. Товарищи ялтинцы, обращайтесь ко мне. Я буду записывать видео. Я видео записываю бесплатно. Об этом должны знать все. Какого уровня у нас судьи. Про полицию я вообще не говорю.